Пополните свою коллекцию этой серебряной инвестиционной монетой, представляющей историю Зейвейка, последнего голландского корабля Ост-Индии, потерпевшего крушение у побережья Западной Австралии. Эта уникальная монета, последняя часть австралийской серии кораблекрушений, последовала за выпуском монет Батавия, Вергольди Драк и Цуйтдорп. Год выпуска монеты 2021 год, достоинством в $1, блестящий Uncirculated, диаметр 33,9 мм, масса 1 унция, металл серебро, тип продукта монеты, тираж 20 000 штук.